Эти животные первый раз увидели снег. Этот медвежонок поразил меня тем, что он сделал, когда увидел падающих пушистых снежинок. Он со своими огромными лапами пытается словить эти снежинки, и у него, походу, это получается на отлично. Животные испытывают большое удовольствие и радость при виде пушистых снежинок. Думаю, именно это испытывает этот слоник. А эта кошка вообще в шоке, когда увидела первый раз снег.